Стучит, гремит, на пороге стоит. Друзья, всем привет, с вами Лана. Никого ничего не загадывайте, подумайте только о себе. И давайте посмотрим, что стучит в вашу дверь, что гремит, уже прям буквально подходит, и что произойдет в самое ближайшее время, что на пороге. Итак, что стучит? Что стучит? Что стучит в вашу жизнь? Какая-то тайна открывается, да, какую-то тайну вы скоро очень узнаете, и, скорее всего, эта тайна может быть связана с человеком, который близок вам. Это может быть близкий человек, мужчина, кстати, для мужчин, для женщин отыграется абсолютно одинаково. И это связано с какой-то поездкой, переменой места жительства, это может быть связано с деньгами, или это также может быть связано с решением по перемене места жительства, как я уже сказала, да, может быть, вы решаете какой-то сейчас вопрос, переезжать или оставаться, сохранять это место или все-таки уезжать, подаваться на визу или нет, ехать к любимому мужчине или не ехать к нему. То есть вот в такое, знаете, в голове у вас постоянно стучит эта мысль. В то же время мысль о том, что есть какое-то недоверие к мужчине, соответственно, к женщине, если вы мужчина смотрите, есть какие-то подозрения, есть какие-то сомнения в верности, да, в чистоплотности этого человека, есть какие-то страхи об измене. Да, то есть это физическая какая-то измена может быть, и вы очень прям, вот вам неспокойно от этого, вот прям оно тревожно как-то, а может быть он изменяет, а может быть есть какая-то другая, а может быть две, да, может быть живет на две семьи. И вот в голове такая мысль, а поехать проверить. Напишите, кстати, как отзывается данный расклад. Давайте посмотрим, что гремит, что гремит. Прям уже очень гремит, не просто стучит, а уже прям, знаете, гром начался, да, среди ясного неба, что гремит. Вы знаете, события будут развиваться очень быстро, стремительно, и в скором времени вы узнаете, да, все-таки вот эта тайна, она всплывет, и вы узнаете о вашем человеке. И он не просто проявится, да, то есть он уже сделал какие-то шаги для того, чтобы, может быть, даже вас успокоить. Он тоже подозревает о том, что вы в нем сомневаетесь, что вы ему не доверяете. Может быть, вы ему об этом говорили, периодически его спрашиваете, где ты, с кем ты, что ты делаешь, чем ты занят, как твои дела, да, то есть могут быть какие-то разговоры. Смотрите, у вас также может отыграться и в обратную сторону, то есть это не вы так думаете, да, а ваш человек о вас так думает, и поэтому какие-то подозрения в его сторону, и он может вам неожиданно приехать, появиться перед вашими глазами. И так может отыграться, потому что все-таки, друзья, это расклад общий, и он не является индивидуальным, поэтому он не должен всем одинаково отыграться. Но тем не менее, то есть кто-то появится, да, то есть он захочет проявиться, придет с какими-то своими словами, причем это, знаете, такое нежданчиком. И что же будет на пороге? Вот уже стоит на пороге какое-то событие. Что стоит на пороге у вас в итоге? Ну, на пороге появляется этот человек и застревает у вас надолго. Причем предложит вам руку и сердце, там может даже предложить, если вы еще не женаты, то скажет, давай мы с тобой уже пора нам подумать об этом. Долго у нас этот вопрос висел в воздухе, и вот уже вы созрели. И эта ситуация начнет, знаете, как с чистого листа вы начнете отношения. Ну что ж, пишите, как отзывается, желаю вам удачи, пусть у вас складывается все самым благоприятным образом.